Добрый день, друзья! Сегодня мы будем учить слова на венском языке на тему «Растительный мир». Тема гарбын «Радиулин». Хэнкэс, хэнкэс, багульник. Хемте, хемте, брусника. Чавбан, чавбан, береза. Гуйкич, гуйкич, голубика. Дэвэнит, дэвэнит, гриб. Хэт, хэт, ива. Болгит, болгит, кедровник. Хекита, хекита, лиственница. Ингамты, ингамты, морошка. Докты, докты, ольха. Хул, хул, осина. Орбат, орбат, черная смородина. Бургат, бургат, тополь. Мучит, мучит, хвоя. Ичик, ичик, шиповник. Нафта, нафта, ягель. Тефте, тефте, ягода. Нивет, нивет, карликовая береза. Окрми, окрми, ягель мелкий. Кавилна, кавилна, ягель на ветке. Нямалра, нямалра, мох. Нют, нют, древесная смолка. Умтычан, умтычан, шикша. Мунрукантывтынын, мунрукантывтынын, красная смородина. Мукалра, мукалра, кочка. Мутеравинуу эудиутарам куттып тек бахалдырыкла орыстала. Сегодня мы выучили слова на венском языке. До свидания, друзья!